Всем привет, это второй обучающий видеоролик. Сегодня мы будем изучать два новых трюка. Эти трюки это уже основа основ, так как они входят в некоторые элементы, их можно использовать в связках, то есть это не open, вот, а это именно уже основные элементы, так сказать, начальные. Это Y2K и индекс roll. Вот. Также берем нож, руки и все, больше нам ничего не понадобится. Как сделать Y2K? Берем нож уже не прямым хватом, как open, а вот таким хватом, то есть вот, нижним как бы, только в закрытом положении. Так вот, берем мы за опасную рукоять. За опасную. Потому что если мы будем делать за безопасную, то мы себе отхерачим пальцы. Так вот. Взяли за опасную и вот эту рукоятку, вот эту безопасную получается, отпускаем как бы вниз. Вот. В этот момент, когда мы отпустили, мы делаем такое движение кистью, чтобы нож у нас залетел на эту часть ладони. То есть вот так. В этот момент, когда мы сделали это движение, оно у нас начинает переходить в такое положение, мы отпускаем опасную рукоятку, и у нас таким образом по инерции должен нож прокрутиться. Мы должны схватиться за безопасную сторону, безопасную рукоятку и открыть обычным бейсиком, то есть вот. Это был Y2K. Теперь у нас идет индекс roll, или индекс rollover. Как нам его сделать? Это почти то же самое, что Y2K, только уже на указательном пальце. Чтобы нам его сделать, нам нужно взять нож за любую рукоятку, тут уже как хотите. Берем нож за любую рукоятку таким положением, таким хватом, то есть, да. И получается так же, как в Basic Open, упираем вот эти вот пальцы, но оставляя большой и указательный палец, лежащим на ноже. Вот. Когда мы отпустили, нож у нас падает, и мы должны закинуть его вот таким образом на тыльную сторону ладони, то есть вот таким образом. В этот момент, когда мы делаем вот это вот движение рукой, и он у нас закидывается вот сюда, мы должны отпустить безопасную рукоятку, или с какой вы рукоятки вы начали, там уже без разницы, и схватиться вот за вот эту рукоятку, то есть вот за противоположную. И в этот момент по инерции наш нож должен закрыться. Вот и все. То есть вот. В следующем видео мы будем изучать связку из этих двух трюков. Это вот. Все. Всем пока.